Дамы и господа, снова я. Я ошибся. Первый анбоксинг, очень нервничаю. Бывает. Оказывается, в коробочке, помните, я говорил, что тиранда не может стоять ровно на своих кривых ногах. Оказывается, в коробочке по херне была еще подставка с фирменным логотипом Blizzard. Так, сейчас мы ее достанем и наденем на тиранду, чтобы она могла стоять. Так, упаковка порвана. Я сперва подумал, что это презерватив какой-то, серьезно. Но... камон. Типа, как он ставится-то? Я тупой слишком. Блять, не сломать бы эту хуйню. Так, не понял. Угу. Тут нужно просто две руки задействовать. Извините, что так камеру кладу. Такое себе. Вот, вуаля. Теперь у нас тиранда стоит на ногах. Хуй знает, что приклеить, что ли, надо, чтобы не шаталось. Непонятно. Ну, в любом случае, фигурка теперь статичная. Она не падает, только шатается как-то. Но это я не закрепил еще. Ну ладно. Вот теперь все, дамы и господа. Мой первый анбоксинг завершен. До свидания.